Глава исполнительного комитета реформ Михаил Саакашвили обвинил министра финансов Сергея Марченко в причастности к коррупционным схемам на таможне и в налоговых органах. Об этом Саакашвили заявил во время программы «Свобода слова» Савика Шустера на телеканале «Украина». Может ли быть, что мы 2 года говорили, или год последний, пока он работает, что у нас крадут столько миллиардов, и этот человек работал еще министром финансов? Объясните мне это чудо, каким образом этот человек, который разговаривать не умеет? Никогда никто умных вещей от него не слышал. Ни одной положительной идеи от него не слышал. Все начинают, а он все блокирует. И плюс он и все его министерства полностью связаны с системой коррупции. Продолжает работать министром финансов. Кто в этой стране доволен им, кроме кланов, которые делают деньги на этой системе, заявил Саакашвили. Это уже не первый выпад главы исполнительного комитета реформ в адрес действующего министра финансов. Ранее он обвинил Марченко в возвращении на Одесскую таможню схемы Януковича.